Привет! Это Малинник, и ты смотришь подробный гайд по новому РТ «Гигантская яма экскаватора». Сперва посмотрим, как это РТ выглядит на карте. Полукруглое углубление с ярко выраженными кругами и надписью «Giant Excavator Pit». Экскаватор добывает 4 вида ресурсов: МВК, камень, серная руда и металлические фрагменты. Работает экскаватор на дизельном топливе. Где и как его взять, ты можешь посмотреть в другом моем видео. Для начала я разделил РТ на несколько частей, чтобы было легче ориентироваться. Первая часть — это машинное отделение, расположено в самом центре. Здесь бак заправляется дизелем и нажимается первая кнопка запуска экскаватора. Это кабина. Здесь нажимают вторую кнопку после машинного отделения. В ней находится пульт управления и выбирается, какой ресурс добывать: металл высокого качества, камень, металлические фрагменты или серная руда. Добытые ресурсы делятся поровну, и их можно найти в двух лутовых. Первая лутовая называется вагон, вторая лутовая называется горка. Первая половина ресурсов в вагоне, вторая половина в горке. От вагона до горки бежать 30 секунд. Интересный факт: если встать под падающие камни на вагоне или горке, то наносится всего 2 урона в секунду, поэтому не бойся случайно попасть под камнепад. И последнее значимое место — это каюты. Удобная точка входа для убийства ботов. Итак, машинное отделение, кабина, вагон, горка и каюты. Это одни из самых важных мест на экскаваторе. Теперь поговорим про радиацию. Ее здесь почти нет, поэтому можно легко обойтись без хазмата. Одеваем защиту от 11% радиации и живем спокойно. Перейдем к расходникам. Тебе понадобятся шприцы и патроны. По количеству реши сам. Я рекомендую брать не менее 10 шприцов и не менее стака патронов. А связано это с тем, что РТ охраняет около 15 ученых. Условно, 4 спавнится на каютах и 11 на машинном отделении. Цифры примерные, потому что зачастую по земле под экскаватором тоже ходит пару непов. Теперь переходим к луту. Ящиков на этом РТ почти нет. В среднем штук 10, и то это пара примитивных ящиков а-ля супермаркет, 2 пещерных, 3 с едой, 2 обычных и 1 зеленый военный. А это значит, что добыча с них будет довольно слабая. По скрапу выйдет порядка 30 со всех ящиков. Да, может быть как меньше, так и больше, рандом не просчитать, но я взял усредненное значение. Итого с ящиков 30 скрапа. И еще 70 скрапа мы получаем с компонентов, которые дропнутся с ученых. Плюс рандомные предметы, патроны, шприцы и прочее. Итого 100 скрапа со всего РТ. Как мы видим, идти на это РТ за скрапом не самая лучшая идея. Проходится РТ достаточно быстро за счет относительно кучного расположения ботов, в отличие, например, от Military Tunnel. Среднее время прохождения из-за лута всего РТ 10 минут. Можно быстрее, можно медленнее, все зависит от вас. В 10 минут уложиться достаточно просто. Теперь смотрим, как быстро и просто зафармить экскаватор. Знакомься, это Патиссон, и сейчас он быстро покажет примерную схему. Итак, заходим на РТ со стороны вагона и на дистанции зачищаем каюты. После зачистки занимаем эти каюты и уже с них чистим машинное отделение. Как только большинство убито, бежим по стреле и спускаемся в машинное отделение, добивая оставшихся НПЦ. В машинном отделении ложим дизель и запускаем двигатель. После этого бежим в кабину, чтобы выбрать ресурс и запустить экскаватор. По завершению спускаемся на землю и бежим к горке, а затем вдоль конвейерной линии к вагону, чтобы забрать лут. Окей, спасибо Патиссону, идем дальше. Основная цель этого РТ — это переработка дизеля в ресурсы, поэтому давай посмотрим более детально, как работает экскаватор. Сперва теория. Для работы нужен дизель. Максимальная вместимость бака 20 бочек. Одна бочка работает ровно 2 минуты. Время начинается с момента нажатия кнопки в машинном отделении, а ресурсы добываются только после выбора ресурсов в кабине. Поэтому, чем быстрее ты добежишь от машинного отделения к кабине, тем больше ресурсов ты добудешь. Время пути от машинного отделения до кабины 30 секунд. Сейчас покажу короткий путь на примере. Итак, мы в машинном отделении, заправляем бак топливом.
Теперь подбегаем к двигателю, и как только мы нажимаем кнопку, с разворота бежим в ближайший задний проход. Затем поднимаемся наверх, и используя самые ближние лестницы, всегда поворачивая налево. Очень просто, два правила. Бежим налево и используем ближние лестницы. Как только мы поднялись наверх, мы видим конвейерную ленту, запрыгиваем на нее и бежим прямо по ней. После этого мы спрыгиваем направо, и вот она перед нами уже кабина. Забегаем в нее и выбираем ресурс, который нам нужен. Как только мы выберем, экскаватор начинает свою работу. В этой кабине есть стекла, при этом они разбиты, и через них можно стрелять. Сколько добывает экскаватор и за какое время? Давай подробно разберем расход топлива. На одной бочке экскаватор работает ровно 2 минуты и добывает 40 МВК руды, или 1500 металлических фрагментов, или 500 серной руды, или 3000 камня. Все зависит от того, какой ресурс ты выбрал в кабине. Учитывай, что если ты все делаешь в соло, то с первой бочки выйдет немного меньше ресурсов, потому что 30 секунд ты будешь бежать от машинного отделения до кабины. Теперь давай посмотрим, сколько ресурсов мы получим с 10 бочек. Итак, на 10 бочках экскаватор будет работать 20 минут, и на выходе ты получишь 400 МВК руды, или 15 тысяч металл-фрагментов, или 5000 серной руды, или 30 тысяч камня соответственно. Если провести аналогию с фармом ресов киркой, то чтобы получить столько МВК руды, надо разбить 200 стаков железной руды. По металл-фрагментам потребуется 25 стаков плюс 25к дерева на переплавку, почти 16 стаков серной руды и 30 стаков камня соответственно. Вот такая помощь в фарме ресурсов, друзья. Глядя на эти цифры, лично я отдаю приоритет двум ресурсам. Это МВК руда и металл-фрагменты. Потому что это достаточно хороший результат по добыче ресов всего за 20 минут. Конечно, выбор ресурса всегда зависит от ситуации. Поэтому оцениваем свое положение, какой именно ресурс нам нужен, и фармим экскаватор ради него. Патиссон уже показывал на схеме, как лутать РТ, а сейчас я покажу сам путь и места спавна ящиков. Как только мы прибежали на РТ, в первую очередь убиваем ученых. Удобнее всего, конечно, использовать болт с глушителем и прицелом, дабы не привлекать лишнего внимания, но и без него тоже несложно. Чтобы сэкономить время, я убил всех ботов за кадром. Поехали! Итак, точка входа у нас вагон, с него мы убили уже ботов на каютах и бежим лутаться. Здесь рядом с конвейерной лентой на балкончике есть один ящик, на противоположной стороне есть второй, который мы лутаем, когда уходим с РТ. Также напротив кают часто бывает ящик. Теперь проходим через сами каюты наверх. Здесь на территории есть ящик с едой, его мы не будем на видео лутать. И иногда вот здесь сейчас пробегаю, тоже спавнится ящик, но здесь, к сожалению, его сейчас нет. Вообще, это РТ достаточно специфическое с точки зрения спавна ящиков, потому что здесь нет четких мест, где всегда спавнятся ящики. То есть здесь всегда спавнятся ящики в разных местах. Ну и заметьте, ящики, которые мы лутаем, в основном это примитивный ящик, пещерный. Да, будет здесь один зеленый ящик и пару обычных, но в основном это такие ящики, ну не очень. Соответственно, вот мы уже сколько лутанули, почти все залутали, а скрапа у нас практически нет. В машинном отделении тоже бывает ящик, но сейчас его нет. Закидываем все в переработчик. И осталось еще несколько ящиков, они на выходе на земле стоят. Спускаемся через левый выход. 5 ящиков мы уже забрали, и осталось совсем чуть-чуть. Как я и говорил, их здесь совсем мало. Вот спускаемся по лестнице, и здесь нас ждет еще 2 ящика. Один зеленый военный и примитивный ящик. Но напоминаю, что не всегда военный ящик стоит здесь. Он рандомно спавнится по РТ примерно на том пути, по которому я пробежал. Как и другие ящики, меняют свои положения, но путь остается тот же. И в заключение 10 полезных фактов об этом РТ. На РТ есть переработчик, находится он в машинном отделении рядом с двигателем.
Над машинным отделением есть диван, на котором при необходимости можно получить 100% комфорта и отхилиться. Там же над машинным отделением есть такая воронка, если в нее встать, даже при выключенном экскаваторе ты будешь получать по 2 единицы урона в секунду. Если подойти близко к рабочему ковшу, ты умрешь. В любое время ты можешь узнать о запуске экскаватора, если настроишь свой пейджер на частоту 4777. Запущенный экскаватор легко распознать. Дым из труб над машинным отделением, движущийся ковш, конвейерная лента и проблесковый маячок в ночи. Чтобы застроить РТ в круг, надо примерно 300 каменных стен. Если залезть на самый верх экскаватора, то будет обзор на 360 градусов. Удобное место для наблюдения, видно всех приближающихся врагов. В контейнере на вагоне и горке также можно занять удобную позицию для обороны. Гигантский экскаватор является точной копией настоящего немецкого экскаватора Bagger 288, который, к слову, строят 5 лет и стоит он $1 миллион. На этом все. Надеюсь, я был тебе полезен, и ты будешь смотреть и другие видео про Rust на моем канале. Спасибо за просмотр, подписку и лайк. 2019 Малинник One Love.